Здравствуйте! Смотрите в сегодняшнем выпуске. Туркменские авиалинии будут выполнять грузовые рейсы между Великобританией и Вьетнамом. Выставка «Белый город Ашхабад» будет проходить 2 дня. Новые жилые дома сданы в эксплуатацию в Безминском и Трапе Ашхабада и другие новости. Авиакомпания «Туркменистан» стала первым авиапредприятием, осуществляющим перевозку грузов между Вьетнамом и Великобританией. Ожидается, что маршрут будет способствовать развитию двусторонней торговли. Напомним, что парк авиакомпании «Туркменистан» пополнился в этом году 2 грузовыми самолетами Airbus, оптимизированными для перевозки грузов различной конфигурации на большие расстояния. Хакимлик Ашхабада совместно с торгово-промышленной палатой Туркменистана проводят 22-ю универсальную международную выставку «Белый город Ашхабад». Посетить выставку можно 24 и 25 мая с 10:00 по адресу Чандыбиль-Шайолы, 143. В преддверии Дня города в Безминском и Трапе Ашхабада состоялась торжественная церемония по сдаче в эксплуатации 2 4-этажных, 24 и 32 квартирных жилых домов. Новоселам в торжественной обстановке вручили ключи от новых квартир. Строителям, особо отличившимся в работе, были вручены ценные подарки от имени президента Туркменистана. На этой неделе в большинстве регионов страны установится характерная для туркменского лета сухая солнечная погода. В середине недели прогнозируется усиление жары в Балканском вилаяте от 36 до 41 градуса тепла. Ближе к выходным на остальной территории страны возможно понижение температуры от 28 до 33 градусов, местами до плюс 35. Министр здравоохранения и медицинской промышленности Туркменистана Атагельды Германов, возглавивший туркменскую делегацию в рамках участия в работе 76-й сессии Всемирной ассамблеи здравоохранения в Женеве, встретился с генеральным директором ВОЗ Тедросом Гебрейесусом. Руководитель туркменской делегации пригласил генерального директора ВОЗ принять участие в 3-й министерской конференции, посвященной десятилетию Ашхабадской декларации по профилактике и борьбе с неинфекционными заболеваниями, которая состоится в апреле 2024 года. Проживающие за пределами Турции граждане страны начали голосовать во 2-м туре президентских выборов. 167 избирательных участков открылись в 73 странах. Процесс голосования в зарубежных представительствах Турции продолжится до 24 мая. Выбор избиратели должны сделать между действующим президентом страны Реджепом Эрдоганом и единым кандидатом от оппозиции Кемалем Кылычдароглу. В самой Турции 2-й тур выборов состоится в воскресенье 28 мая. Японские кондитеры создали самое дорогое мороженое в мире. Порция такого десерта стоит более $18 тысяч. Создавался рецепт на протяжении 1,5 лет. В состав уникального лакомства входит один из самых дорогих ингредиентов в мире – белый трюфель, выращенный в итальянской Альбе. Килограмм этого гриба стоит около $14 400. Также в состав супердорогого мороженого кондитеры включили сыр пармиджано-реджано и осадок саке. Десерт уже попал в Книгу рекордов Гиннесса как самое дорогое мороженое в мире. Программа 8-го тура первенства высшей лиги Туркменистана по футболу стартует сегодня матчем Капедаг-Небичи. Тур продолжится 3 матчами. В среду Мерв примет Энергетик, Алтынасыр попробует догнать Аркадаг в турнирной таблице. Ашхабад отправится в Туркменбаши, где сыграет против Шагадама. По итогам 7 туров возглавляет турнирную таблицу чемпионата Аркадаг, в активе которого 18 очков. На 2-м месте расположился ашхабадский Алтынасыр, набравший 14 очков. Уникальная манера ведения боя, потрясающие достижения в ММА, а также личные качества Довлетджана Яхшимурадова завоевали сердца сотен тысяч поклонников единоборств по всему миру. 22 мая туркменскому бойцу исполнилось 34 года. За свою карьеру он провел 28 поединков, в которых одержал 20 побед. Яхшимурадов был чемпионом таких организаций, как ACB и ACA. Он также является чемпионом Туркменистана по карате. Помимо того, Довлетджан Яхшимурадов является первым представителем Туркменистана в Беллатор и занимает 6-ю позицию в рейтинге полутяжеловесов организации. Отметим, что Довлетджан в 2022 году начал актерскую карьеру. Боец исполнил эпизодическую роль в турецком телесериале «Основание Осман». В Мары стартовал чемпионат Туркменистана по тяжелой атлетике среди юношей и юниоров. В соревнованиях принимают участие 145 спортсменов. Победители национального чемпионата ждут призы. По итогам турнира будут отобраны кандидаты в сборную Туркменистана для участия в чемпионате Азии по тяжелой атлетике среди юношей и юниоров.
который пройдет с 28 июля по 5 августа в Нью-Дели. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.